Вот, наконец, долгожданная посылка. Вот такой вот антипрокол. Будем заливать покрышки скутера. Они уже порядком подизносились. Именно поэтому нужно менять. Так. Ну или заполнять, потому что корд грязный. Проклейка не всегда помогает полностью. В данном случае помогла, но... Для начала спустим. Так, хорошенько взболтать. Будем в районе 30-40 миллилитров. Плохо то, что без дозатора. Ну и заливать через сосок. Так, теперь будем закручивать обратно. Изворотник. И вытираем насухо. После чего накачиваем, как указано на шине, бескамерной, до 25 PSI. Чуть-чуть его прокатим, чтобы вокруг корда взялось. Ну и все. Закручиваем, будем запечатывать. Завтра, когда убедимся в том, что колесо нормально держит. Теперь та же участь ждет второе колесо. Тут есть старый антипрокол. Поэтому сюда добавим просто.
Антипрокол чем хорош? Тем, что любую дырку или сам прокол до 6 миллиметров, как заявляет производитель, он устранит. И человек сможет доехать до самого дома. Ну или до ближайшей шиномонтажки. Затираем. Можно качать будет. Сочиться, хотя это держит нормально. Схватывается довольно-таки хорошо. Проколов здесь я не вижу, чтобы где-то что-то выходило. Поэтому отстоится до завтра. Завтра запаковываем и отправляем обратно. Вот такая вот жижа. Остатки можно слить. Схватывается очень хорошо. С хорошим сроком хранения и неприхотлив.